Наша организация и ассоциация, и общественная организация бывших сотрудников МВД, пенсионеров, которые организовались для защиты себя, членов своих семей, своих интересов. Вы, как новый начальник, мы хотели бы прийти познакомиться с вами с тем, чтобы узнать, как вы относитесь к бывшим пенсионерам, с учетом да. того, что скоро будет сами, быть, сам. сами будете пенсионерами когда вот Курочкин сидел здесь, я ему говорил, Юра, встречайся с нами, потому что надо будет, мы будем готовы принять тебя в свою организацию. Теперь он сейчас уже будет вступать в нашу организацию. Но, тем не менее, Николай... Григорьевич. Николай Григорьевич. Григорьевич, вот нам, безусловно, и... безусловно, как жители этого города, который не собираясь никуда из него уезжать. Нам самая главная боль, которая у нас есть на сегодня, это разгул преступности, которая есть. И, и, методы или пути профилактики этих преступлений. Мы сегодня перед мэром поднимали вопрос о том, чтобы оказывать милиции всяческую помощь и В частности, приобретение видеокамер. В прошлую подельцу когда я был депутатом городского совета, мы оказывали такую помощь. Конечно, недостаточно. Купили там 6 камер, я не знаю, где они установлены, действуют ли они. Сегодня мы подняли этот же вопрос с тем, чтобы увеличить количество камер для города и с тем, чтобы сотрудники полиции могли оперативно реагировать на те или иные обстоятельства. Если у вас какие-то есть другие просьбы, мы как нет, общественная нет. организация, полицейская. Камеры, как бы, нет. хорошо, но это, если они там, как бы, я его Одессе встречался с депутатами, если они камеры для какого-то отчета, да, что мы там установили 20 камер в городе, то они там ничего не дают. И камеры, которые установлены, там... Другой вариант, видно силуэт человека, да, кто это проходит. Нет, это не камера. Надо, чтобы оно приближало, разворачивало. Вот. Давайте пригласим, ну, возьмите, если есть какие-то специалисты, давайте пригласим специалиста, да, который занимается видеонаблюдением. Мы скажем ему какие-то свои параметры. Может, не надо там 10 камер устанавливать. Давайте установим 5, да, которые будут давать реальный результат, и мы сможем них что делать. Не просто Потом Майк скажет тоже, мы вам выделили деньги, да, вы просили нам, мы выделили вам деньги и вы ничего не делали. Надо ну, будет не так. Игнатий Иванович, вы э, услышали э, тему, которую мы озвучили. Да, я а хочу, чтобы вы... Время... профессионал... Да, вы... не, я ну, не хочу на себя взять, Ну, скажем, он повел кого-то там свои... Да. Вы делаете сейчас заявку. Мониторинг. Вы, э, определяетесь, какие типы, виды... Э, может быть, наши криминалисты вам посоветуют что-то, может быть, одесские, может быть, в НЛС обратитесь, там вам скажут, что лучше. Поэтому вы, чтобы понимали. Нет, мы там, вас будем там поддерживать. лучше пригласить специалиста, который занимается видеонаблюдением. Наши специалисты, они просто... места, местах, где установлены. Да, мы, мы напишем, проанализируем, да. дадим места, которые мы видим, хотели да. видеть, чтобы там были видеокамеры. Второй момент. Мы хотим как и раньше вот мы с предыдущими начальниками э, в тесном контакте работать с действующими сотрудниками, с тем, чтобы э, могли оказывать каждой посильную помощь. Мы с точки зрения э, каких-то общественных э, работ, то есть как организация общественная, может быть, какую-то профилактическую помощь, может быть, лекторского какой то Хотели, хотели бы адекватного отношения к себе со стороны действующих сотрудников, с тем, чтобы они понимали, что есть полицейские пенсионеры, которые, каждый из которых будет в наших рядах. То есть уважительно относимся. Хорошо, не вопрос Давайте да. предлагаю. Ну, давайте сразу, да? Может быть, вы имеете предложение, я предлагаю да, в свои варианты, да, да. чтобы мы не него... Они возвращались к этому. Да. <coughs> ну, позируй, позируй, конечно. Наверное, начать с футбола надо. Ну, пусть начальник сначала скажет, да. как он видит это. Давайте в следующий четверг, да, соберем личный состав дела, соберем вас, Вместе сядем в актовом зале и обсудим эту проблему, да? Да. Ваше видение, их не видение, чтобы это было не только мое какое-то видение. Хотя, хотя бы они знать должны, да. э, что есть сотрудники. Есть, да, и там, мало ли что, следствие, розыск, там, могут обратиться, посоветоваться. Конечно, каждый живет в разных районах, мы живем все, в принципе. Ну да. И каждый может подсказать. Ну да, да. Я, поэтому я предлагаю, давай Элементарно. давайте вот, все вместе соберемся. Да, и, да. элементарно. Вот э, э, выехала оперативная группа, вы вот, остановилась там возле моего дома. Им водички просто вынести, вот такая. Или сказать, кто здесь ну, живет, ну, или ну, сказать, ну, кого ну, полетели. Мне с этим в Липецком, когда там выехала группа не доработал, а потом начинаем на следующий день там назаваивать. Ну, и там кто, кто знает, и говорит, вот там живет бывший участковый, конечно. там еще кто-то, обратились к нему. А если кто-то а не знал, там, и обращался, там, О, может даже не надо по преступлению какому-то конкретному, просто шел, поздоровался, ему там сказали, слышишь, да. Вася там, конечно. вчера конечно. было такое, там ходил какой-то там, обратил внимание. Да. И нам, пенсионерам, это будет, потому что, вы понимаете, ну. Преступники имеют свойство таить злобу на сотрудников милиции. Если остался вот сотрудник, у нас был случай вот, до вашего прихода, когда убили нашего сотрудника пенсионера. Вот. А, а когда есть живет пенсионер и к нему знаешь, что есть связь с действующими сотрудниками, я я, только... я, я думаю я думаю это будет для для ООО обоих сторон взаимоприемлемы. Мы поддерживаем связь с действующими сотрудниками, оказываем ну, практическую, юридическую помощь, техническую. А сотрудники, чтобы знали, что на этой улице живет пенсионер МВД, к которому можно всегда приехать, спросить, про информацию получить и так далее. И то есть это, я думаю, взаимодействие. Я думаю, это подходящий вариант. Да, вместе встретимся вместе. и обсудим. Да, Конечно. Допустим, вы какие-то занятия проводите вот, по, по службам. Можно приглашать пенсионеров именно со службы, чтобы они по присутствию, может быть, подсказали что-то, может быть... Да, не мы мы вообще можем делать. Есть там какие-то темы, приглашаем. Давайте сотрудники, кто работали в следствии, работали, ну, как бы, здесь все молодые сотрудники, которые в этом что такого осмотра места происшествия, там, кто, вот здесь вот, голос встает, а вы что-то там пишут. У нас не просто работали да. элис, у нас начальники следственных подразделений. Начальники я еще предлагаю, давайте, может, мы там сядем, обсудим с вами, и как бы, ну, предложим вам, да, возьмите какую-то тему, да, и расскажите, как бы, со своего опыта там, из пиры, да, с сотрудником, Соберем отдельно сотрудников следствия, отдельно соберем там сотрудников розыска и просто более узком кругу с ними обсудить это, подсказать, чтобы они понимали. Там, там же можно и с теми же сотрудниками розыска рассказать им какие-то более подробные это. Кто из своего опыта знает, что там остался, кто же там. Не обязательно к сотруднику. Может, просто какой-то гражданин конечно. или ранее судебный, кто ему просто подсказать, где что -то. Конечно, конечно. Э -э ну и вот Игорь Борисович там предлагает, э если общественные мероприятия, там, день полиции, день я вас всем приглашаю, 4 числа 10 часов в какой-то зале торжественное мероприятие. 4 -го... августа. ну а, а, а. а -го. 1 августа. 1 августа. 1 С дня придем. Она всегда 10 ноября я не милиция, ну, да, милиция, да, милиция. Э, да, преступление это раскрывать, это, конечно, трудно. Но почему нет борьбы с этими вот бандами, которые вырезают леса, Вырезать, выкапывают песок, продают вот это. Так и что, все это делается это... за под да, полиции уже не. Я, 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 я не знаю, но проблема. Мы Проблем... знаем. Я вызывал неоднократно, проблема, выезжал. Это проблема, смотрю, проблема первая. Да. С лесами. Котовский район и взял на баланс вот эти леса. Колхозный леса. Нету ну, нету потерпевшего. Ничего, это тоже чушь Заявление. Вы же все сотрудники милиции. Да. Николаевич, ну, можете... ну вот вы озвучили, допустим, вот прям да. сразу озвучиваете тему, да? 335 э, гражданского корпуса. Вот. Все имущество, которое не имеет хозяина, берется исполнительной властью на учет как выморочное, бесхозное. На год, на учет, и через год оно становится Это государственной собственностью. Все сельские советы государственные. Да. И имущество я... государственное. Виктор Иванович, а давайте Сейчас... мы выступим инициатором Сейчас, и написываем по этим лицам заявление в районную администрацию, нет, районную разум. А? Возьмем... Дело в том, что есть в этом проблема. Нет, я в говорю, о том, что это. Я разговаривал председателем на администрации. Он мне тоже задает вопрос, почему нет? Я как бы человек новый здесь, я поднял вопрос. А нет, есть ряд материалов, нет, когда касается заявления, никто же с этим Господь, там, которые говорят, что надо бороться с этим, не хочет подписать, что он э, как бы представитель по это Нет, они по другой, Николай Григорьевич, извините, что перебиваю, да. они по другой причине не хотят. Потому что они там наели себе Местные так. Ну а нам что делать? Мы заложники ситуации. Вот. Приводить, приводить. А они на вас переводят стрелки, что мы подписываем все. А милиция ну, прокуратура вот, вот не хочет. Давайте конкретно. Где мы рисунок. можем, где мы можем да. помочь, помочь полиции? Давайте. Но здесь вот мы берем тогда на себя этот тему. Давайте. Мы встречаемся с доценкой. я э, пишу давайте. ему официальное обращение. И расписываю механизм, как они должны действовать. В данном да. случае. Давайте взял... Они 2 миллиона да. ждут, когда им дадут, чтобы они проект создали. Давайте, Давайте сделаем по-другому, да? Все сидите, вы располагаете информацию, какой-то. Давайте, вот я даю вам свой телефон. Есть какой-то конкретный случай, да? Мы берем, выезжаем, задерживаем, да, и все вместе начинаем его документировать. Абсолютно. Да? Пишем председателю администрации, письмо. дай нам заявление. Он пишет, я не могу дать, да. Тогда на основании этих официальных бумаг вы можете вынести на сессию, там этот вопрос засмотреть. Давайте, да. Давайте, давайте. Тогда это будет не пустые разговор, а нет, ну, нет, мы, то, мы то, поднимемся то, и поднимем этот разговор, и, то, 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 и то, ничего Ну вы просто сорвали то, этот вопрос, как бы, или предложение с Від мене. Я е, хотів вам сказати, що ми не просто от прийшли і там розказуємо, якісь факти піднімаємо, ми доводимо е, общественний е, контроль, общественне мініст до суду. Ми участвуємо в судах, в судних засіданнях, контролюємо от, е, факти, які, допустимо, нами виявляються в пределах міста, району, де злоупотребляють чиновники, хищення. І ми готові сотрудничати з міністра. Я дуже я, я, я готовлю. Там что-то делать, да, я взял, вызвал сотрудников, которые этим занимались. Они говорят, мы вызывали председателя суда, там прокурора, садились вместе, и нет заявления, что. Ну, вы сами понимаете, да. да, Ну, в проблема. Вы да. да. знаете, да. что да. вы видели? Я говорю, участковому, говорю, вот ты на него тогда составил протокол, да, составил. Прошел он через суд, да, прошел. Ну, машина, там песка. Я говорю, он сейчас пять раз, он сейчас 10 ходок в день делает. Не, Ушел, а записок, вот, тут... Почему ты его не это? Нам сказали его не трогать, его разрабатывают. Что тут разобраться? Да разорвать? я не, не я знаю. Да разорвать? с песком вообще не проблема. Это надо, тут надо просто возбуждать дела, по, э, считать ущерб и все. Ну так все правильно, надо. И, и дети же гибнут на это, а получается так, что никто вот. не занимается. А, у вас это... визитной карточки нет. нет да, нет. вам запрещено по-прежнему иметь визитные карточки. Я карточку. не пользуюсь принципиально. Я вам ну, свою визитку, насколько мне помнится, давал, да? Если не трудно, вы... 0,96. Сейчас, Так телефон сразу что Так все будут знаты ну, в 96, по 208, 99, 99, 55. 55. Э, я думаю, для встречи первой. Достаточно. Я чую, я предлагаю, ну, чтобы не, не были, ну, азовы, да. Было, да, Есть, вот, давайте возьмем, давайте возьмем ту машину песка там поймаем, да. И будем в... какие-то возьми проблемы. Мне все на человеке новий, у мне здесь своих. А, чужі... а вот кстати, я извиняюсь, бо якраз по теме, може, по интернете выложили якусь інформацію, що двох девочек где-то тут убили, да, ну, задушили. От... Скажите про це. Ми, ми вже давали давали, да? Такого то есть... не было, даже. Це брехня. То... Інтернетом вже встречає з тими людьми. Ну он тобі і бічата і все. Вже Ви виїхали на місто. С тими людьми там ідуть э, у вас ГСБ роботає. У нас нема. А хто що у вас яка служба є? Рози куча. Да. Вони займаються економічними. Що то ні? Ну, а кому ну, мож, как как ну от возле копейки старої якщо знаєте, там э, організували погрузку э, зерна. Неучтене зерно, яке може крадеться, може десь не проходить по бухгалтерії, за налічку продають. От вам робота, можете послати, щоб провірили. Це ми можемо поділитися інформацією, десь якийсь представитель. Зараз ЄСБ вивели прямо починення з ви поліції. В області дуже вона не викладає. Ну, Представителі є, ви да, тут є представитель, которые... інформацію передаєте на нього. Да, так? Ну, В принципі, ні, можете ні. передати. Все. Нет, я думаю... еще один вот такой вопрос. Мне тут, я уже и мэру говорил за это, и вот хотел бы это. Вот у вас милиция здесь, и там этот отдел, да, следственный. И, это. и вот ваши вот так вот ходят прямо, вот в этот биг-бонг, этот местные часы, вот это вдоль спутника и туда. И вы понимаете, там, наверное же, и вечером, и ночью какой-то же есть тут наряд. Но там просто я два раза подряд был, это ужас. Побитые эти витражи, эти побиты, скамейки перевернуты. Они уже до того, видно, там напиваются, что коньяк даже оставляет в этих вот Понимаешь, классах. это странно, очень странно. Если можно, я могу чуть позже. Я могу чуть позже, если можно почему их там нет? Шо, ну, милиция же ходит и в 8 часов, и, и во сколько они ходят оттуда, туда. Проходят, видно, не обращают просто внимания. Скажем, на эду, кто их заступает. А? Скажем, на эду, кто кто заступает. Да. И это, как он может составлять там протокол курения в общественных местах, если он идет, сам экипировался, видно, здесь, сам идет без фуражки, курит. Ну, я говорю, что вот он... У нас кривенький был, это еще не каждый его знает спокойно, он тоже в свое время и в этом работал, потом он у нас был замполит. Так он за эту форму у нас. Самушкин после него был это. А это я говорю, виду, не что ну, вы тут тоже -то за фойму, да? Когда-то я тоже -то пришел в милицию, и мне там Жигули или загрузил свой комплект фоемы. А вот сейчас сотрудники получали, наверное, последний раз лет 8 или 10 назад ходят. Ну, постирать ее можно лишний раз. Да, но... это, да ну, да, но это уже, знаете, есть, зависит какая то моральная ну, ста... Да, Там, но, но, тут же кто-то смотрит за этим. Давай, Есть же у вас да, здесь, да, состав. Я хоть правовые вопросы дайте, А что начинается с права.